Каждый год в первое воскресенье августа страна отмечает День железнодорожника. Это старейший профессиональный праздник в России. Он был учрежден еще в 1896 году и приурочен ко дню рождения императора Николая I, ставшего инициатором строительства российских железных дорог. Спустя столетия по протяженности электрифицированных магистралей российские железные дороги занимают первое место в мире. В Ингушетии впервые железнодорожный вокзал появился в 1894 году. 19 лет назад на этом месте построили новую станцию, а чуть позже запустили фирменный поезд Назрань-Москва. Приветствую вас на борту фирменного поезда Москва-Назрань. С пассажирской промежуточной станции Назрань каждые четные дни в 23:15 отправляются пассажиры в направлении столицы страны. Грузовые работы здесь, как раньше, не производятся. Теперь груз отправляется на станцию Карбулакская. В сфере РЖД каждый сотрудник – важный элемент одного большого механизма. У всех свои обязанности. В первую очередь проверяется это буксовый узел, это нагрев с тыльной стороны руки. Если руку чуть-чуть она выжигает, значит, что буксы перегрелись. И надо ее немедленно менять. Вагон уже снимается, немедленно его надо в ремонт отдавать. Магомед Цуров – отец и первый тренер прославленного борца Адама Цурова. В прошлом еще и сотрудник МВД. Рассказывает, что в детстве у него был сосед, проводник. Он давал мальчику сахар из поезда и рассказывал увлекательные истории. Тогда еще Магомед мечтал стать проводником. 22 августа он отмечает свой маленький юбилей. Год как на этой работе. Больше всего любит общение с пассажирами из разных уголков России. Ведь недаром, говорят, дороги объединяют людей. Общаюсь с разными людьми, проезжаю в разные города, и людям, тем, которые нас не знают ингушей, мы им показываем свое, что мы есть такая нация ингушей, и у них есть такой эздил, вулук, обычаи свой менталитет, и с красивой стороны им показываем, и пассажиры бывают очень довольны нашим поездом. В вагоне должно быть два проводника. Пока Магомед выполняет тяжелую работу, на плечах Райшат Барханоевой лежит миссия куда более легкая. В прошлом году они вдвоем стали лучшими среди проводников России. Мы обучались специально, курсы проводили в Медводах. Нас направляли с республики. Транспортный комитет выбил нам средства, чтобы мы там поехали, обучились. Поехали, 3 месяца обучались на проводников, сдавали экзамены. И приехали и вышли на работу. Еще полдня до отправки фирменного поезда с сообщением Назрань-Москва. Перед поездкой проверяющие тщательно контролируют состояние поезда и каждого вагона. Дежурные по станции следят за стрелочными переводами, открытием сигналов и правильным приготовлением маршрутов. Вагоны проверяют, техническое состояние вагона перед отправлением в каждый вагон. То есть мы это контролируем, то есть перед отправлением подтверждаем документально, расписываемся. То есть каждый вагон отсюда уже уходит в полном техническом соответствии. И если он увидит, конечно, что-нибудь не то, естественно, в вагон не пойдет, и он его устранит, если есть ремонтники, то есть закрепленные за станцией. Даже в свой профессиональный праздник железнодорожники трудятся на рабочем месте, ведь на каждой платформе железнодорожных станций большой страны пассажиры ждут своих поездов и новых направлений. Залина Магушкова, Майербек Миржоева, Новости 24.